Короче, какая причина? Машина, получается, ехала и заглохла. Просто сдохла и все. Потом еще раз ее запустили. Мотор запустили. Доехали до дома, заглушили. Ну и, в принципе, на этом машина отказалась запускаться. То есть перестал работать мотор. Не было разрешения на запуск. Диагностику нельзя было подключить, потому что были не было контакта на ножку, там где на пине идет. Один получается минус, второй плюс, и когда поворачиваешь зажигание на кругляшке, вот здесь вот такая вот херня. Нельзя было прочитать вообще, в чем причина. Хер его знает, да? Короче, нет разрешения и трындец. Что делать, хер его знает. Вот, короче. Вот на вот этих трех считывается. Один идет минус, потом постоянный плюс, и тот, который дает при включении зажигания, дает питание на диагностику. То есть он показывает то, что все готово, можно читать. Вот на данный момент вот так все тут раскидано. Вот. И что было? Вот так вот это все. Долгое время вот такая херня была. Вот поворачиваем зажигание. Вот. И пытаемся запустить мотор. При этом никаких вообще ничего. Просто моргает и похеру ему. Вообще. Короче, вот так вот. Все. Ничего не делается. Берем вот так, чикс, вырубаем это все дело. Подходим сюда. Подходим сюда. Достаем вот эту шнягу. Вот этот. Вот я просто тут экспериментировал. Берем вот так. Достаем. Это я просто думал, что на старом, может быть, предохранители херовые. Вот. Снял с другого кабанчика, вернее, со своего кабанчика. Вот. Шпиц. И вставляем все обратно. Так, десятка, пятнашка и двадцатка. Вроде так, хер его знает. Короче, если работать не будет, значит проблема в предохранителе. Вставляем другой блок. Тот, который я привез. Все, вставили его. Теперь пробуем запускать. Поворачиваем ключ зажигания. Смотрим на лампочки. Но мотор запустился. Да? Мотор запускается при этом. Тоже лампочки моргают. Теперь глушимся. Опять берем его до конца. Засовываем. Бывает то, что он просто не до конца садится. Тут вот такая херня внизу есть. Я сначала думал, может быть, причина в этом, но причина не в этом. Он должен всегда сесть до конца, потому что там планка, ее нужно зажать. В ту, которую он упирается. Бывает то, что она просто вниз отходит. Еще раз. Поворачиваем ключик. Все, смотрим. Что он нам покажет. Все, теперь пускаем. Теперь запустили. Все, теперь он нам ничего не показывает. Все. Короче, вот так вот. Машину притащили в гараж. Поковырялись, посмотрели. Короче, думали коса, думали, что-то сгнило, отвалилось. Ну, короче, все контакты проверили. Ладно, сейчас заглушу его, а то вонять будет. Все контакты проверили. Сначала думал, то, что он стоит. Вот. Стоял, короче, вообще. 1,5 года стоял. 1,5 года стоял, короче, не было дела к нему вообще никакого. Да и, в принципе, никто сильно и не смотрел. Вот. Короче, вся проблема оказалась чисто в замене вот этой хрени. Вот. Блок GM. Он, который
отвечает. Вот этот старенький был. Был вот этот. Точно такой же блок. Один в один, ничем не отличается. Стоял старенький. Он не дает разрешения. Я разобрал внутри, проверил все. Сейчас покажу. Внутри проверил все. Ну, тут вообще как бы... Только вот в этом месте какие-то непонятные движения. Вот здесь вот два. Я посмотрел, на том блоке вообще даже близко ничего нет. Ну, то есть, тоже тут ничего не отпаивалось, не запаивалось, не пропаивалось. Может быть, просто по схеме что-то. Может быть, где-то лапка контакта. Хер его знает. Короче, нужно ее просто поменять на новую. И вот в нашем случае машина просто заработала. Вот и все. Останется сейчас косы перемотать. Потому что коса у нас получается вся размотана на данный момент. Тут, там. Все туда уходило. Вот, в принципе, все. На этом эпопея закончена. Можно будет это все в кучку обратно собрать и отдать машину. Машина товарища. Вот. Как бы стараюсь не брать никакие вот такие машины на ремонт и все остальное, потому что у самого автомобиль 140-й. Вот, кто, может, видел. Черный у меня и серебристый есть. Вот, ну, короче, проблема оказалась вот чисто в этом. Вот, чисто в блоке GM. Вот этот блок. Вот, все. Больше вообще ничего. Так что, если кому-то было полезно, пожалуйста, ребята, пользуйтесь. Меняйте эти блоки и двигайтесь дальше. Так что всем пока.